Давайте так. Чи буде озвучено всім нам, взагалі в світі, що Байден робив щось в угоду Кремлю? Отак. От ну, Байден. ну, Ви ж розумієте, Байден – це фігура, ті, хто стоять за Байденом. Ну, Взагалі, це інформація, що Америка в нашій війні в Україні діяла в інтересах Кремля. А, правительство Байдена, так, правительство Байдена. будет озвучено, что правительство Байдена, кого-то из правительства Байдена действовало в интересах Кремля. Будет это озвучено? Да. Ой, там оно откроется, там такие финансово-коррупционные, ну, составляющие. Дай Бог, чтобы мы с вами дожили до этого действия, но оно вылезет, по-любому. Ну, вылезет, да. Так, любезненько, ставим лайк. И, на ну, тут все, понимаете, почему можно бить по Україні, по Росії не можна, бо ну хоча ми це вже знаємо, на карті це розбирали. Так, тобто, да. тут... да, друзі, отак воно, така життя. Але наші збройні сили і народ український з карти змішав, дай Бог, з цього вийти максимально о, в кращому рак статусі, щоб далі розвивати свою державу і, і жити, радіти і процвітати. Донати на збройні сили, QR-код і Монобанка в чаті. Так погнали. Київська область, Біла Валентина Василюк питаю. Шведенько по вашим Работа по Ой, угу. раб... Давайте так, Белая церковь. Карты не очень. Башня и Десятка мечей. Но ну, первая карта — работа по ВО. Значит, есть что? Есть надежда, что это собьют. Сейчас посмотрю дальше. Да, дроны, ракеты. Опять, видите, ну я уже много раз говорила, есть у них то, что их очень интересует, очень белый цвет, Это целенаправленно, видите? То есть опасность, ну серьезно идет. Mm -hmm. можем сказать, что до конца тижня будет серьезный обстрел, Ну, великий обстрел, масштабный. В ближайшее время будет масштабный обстрел. В Было. Ох, ну, первая карта. Да, видите, здесь, ну-ка, сейчас принято решение. Ну, плохие карты выпадают. Плохие, видите, тут старший аркан смерть, Ракеты, дроны. Создать трудности для Украины. По сути, ничего нового. Десятка мечей смерти ему И тут еще, видите, может быть... Ну, край это, что значит это А, я поняла. Вода, остается свет, вода, все это. И э, что-то нам положить, то ли интернет нам положить, то ли связь положить. У них же там идея вражеская, все западное, они ж борются с этим. Да, друзья. Ну коллапс. Ну раз положить связь или интернет, естественно, коллапс, да, уже ж был у нас. Коллапс. А чьи, Лена, пытается, что? Поняла, она пытается. Что-то давно начато, друзья. Может, я что-то не помето. Давно начато, не я ничего на россии не отбывается по Ну, правда ж, да? Давайте спитаємо в найближчий час. Давайте грудень, Росія по обстрілах. Ні, Ну недавно от НПЗ, сказав, те просять не бити, по НПЗ наші далі. Я, чесно кажучи, це МПЗ, воно мене менше, все. воно їм ще холодно до жарко. таке враження, що їм вони їх набудовували. Я розумію, що воно накопичувальний ефект має одне на друге, і воно їх руйнує, але сам факт. Остаток грудня. Декабрь 2024 для России. Для России. Для России. Ой, они сами себе что-то там готовят. Типа, что было-то типа Нет, то, что наши готовят, да. Будет им. А -а -а. Ну тоже, видите, в другом ракурсе показано, да. Там, ну тут, понимаете, что они могут? Они опять, это может быть Курска у нас. Что там только Ну, чтобы выдавить украинские вооруженные силы. Вода, обстрелы или ядерка. Да. Ну, имеется в виду, или что-то такое бросить. Да. Но здесь не только Курская область тогда. Ну, будем смотреть, потому что карты им тоже. Смотрите, им карты выпали тоже впечатляюще. А, а, это вот действия это наших, а это просто видите планы тоже у наших да. планы есть угу. Угу. окей рухаемся далее Лариса питает да. Дима будь ласка запитай Пані пани Лене да. про, чи в наступном році, в 25-м уроке Польша очекуя война чи будет там боевые действия вообще давайте посмотрим в Польше будут боевые действия что-то либо со светом, либо какой-то взрыв. Uh -huh. Давайте так. Значит, тут несколько составляющих. Да. Yeah. Э Опять же, если подвесить войну в Украине, да. то 100% движения в Польшу будет. Да. И это будет 2025-2026 год, будет Польша-Балтия, я уже об да. этом говорила. Да. Опять же, все, что касается... Какое-то столкновение у них может быть, или же заварушка какая-то. Это может быть из-за блокировки границ. Но ну, здесь не только Украина, здесь еще с какой-то стороны. То они ж, они ж схидный щит. Вы бачили, будуют на кордоне с Украиной, с Белоруссией, с Латвой, знаете, так сказать, там они межу. Просто это очень интересно. А давайте так спросим. Здесь еще есть, вот почему-то, вот эта карта, понимаете, здесь по-разному можно трактовать. Это может быть, я не знаю, что у них там есть атомные станции или нет. Либо же, либо же это то, что касается соседей Беларусь. Да. А там все время показывают, что какой-то теракт они могут устроить. Вот что-то типа такое с да. атомной станцией. То есть то, что угроза Польши серьезно идет, это да. Не да. тема, они заняты, понимаете? Не тем. У Польщі немає атомних електростанцій. Ну, Значить, у мене показувала на Білорусь э, э, диверсія на атомній станції і и... що з водою зробити, Гес. Ага. А давайте знаєте, що хочу запитати: про атом... а, ядер... а, ядерні реактори, а, атом... а, господи, атомні... атомні станції. Україна входить в клуб світовий а, країн, в яких є атомні... атомна електроенергія. І таких країн дуже мало. Ну насправді дуже мало. Я вас питаю по підсумками цієї війни в Україні з України виб'ють атомну електроенергію, тому що кажуть, що це найбільше енергоєм... ну, це дуже високий ресурс, тобто дуже, дуже високі рівня спеціалісти, які це можуть робити, і це дає Україні шанс на розвиток дуже багато чого чи в Україні зруйнують цю атомну енергетику? Лutes, нет. Нет? Слабо. Ну, единственное, кто у нас может так это поспособствовать подстанциям, что-то, это Кремль. Ну, вот счастье. Да. Ну, то есть Украина будет с атомной энергией, да? В Украине была атомная станция. Понимаете, оно как-то будет модифицироваться. Атомная, mm -hmm. я не знаю, это какая-то новая энергия. Ну дай Бог. То есть Украина, ну все-таки там и карты силы есть, что это реально потужно, что все будет. Чи да, не? очень. Тогда добре, пошли дальше, друзья. Потому что для нас это дает нам великий ресурс. Ми, чусь, это приду... как бы мы уходим, смотрите, это не потому что. Mm. Мы уходим от старого и делаем резкий рывок к новому. Да. Ну как бы по солнцу оно атомное, да? Но да. оно вот все время, вот как оружие тоже показано. Да, да. То, что мы создаем, это что-то... Мы привыкли, да, что вот по старинке атомная станция вот должна быть такой. Да. А это какой-то новый вид энергии будет. Угу. Ну, мощный очень, не знаю. Угу. Рухаемся дальше, дорогие любезненки. Окупация Краматорска будет? Ирина Балашова запитывает нас. Краматорска на сегодняшний момент. Да. Показана карта Украины. И здесь, смотрите, они так чего-то, видимо, мы уже карты. Смотрите, Краматорск показан карта Украины. Дальше они показывают, что по-любому, смотрите, все возвращается, видите, в Украину. То, что они нахапали. Через да. какой-то. Имеется в виду, Донец, вот это у меня Донецкая область. По-любому она возвращается. Хорошо, Краматорск. Там где-то перед ним тупик. Угу. Мне все время вот эта карта падает. На где-то там должно быть. Тобто ви бачите тупік перед Краматорським, да? ну, ну, люди... да, вот так? Я відкрив карту спеціально, щоб подивитися по діпстейту. Давайте Слов'янська. Окупація Слов'янська, можливо? з сьогоднішньої ситуації, окупація Слов'янська. Ну, хотя, опять там, смотрите, дальше они говорят, ну, они пытаются договориться, они пытаются да. шантаж вот это все. Угу. Ну, у них есть ресурсы, правильно, разумею вас, да? Карта пассива я не вижу. Угу. Оккупации не вижу, зато десятка мечей и обстрелы с воздуха, да. Угу. Так, Курахово, это все уже? Оно уже в российском будет? Время. Ну, все, все, все в этом свете. Курахово будет российским. Курахово будет российским. Они, видите, они... не показывают, все вернем. Все угу. вернем. Дай бог. Я Сейчас будут российские. Ну, к этому идет все, к этому идет. Здесь еще какой-то может быть мощный взрыв. Uh -huh. Я не знаю, мощный какой, вот показано такой, знаете, очень-очень мощный взрыв. Если uh -huh. что-то новое может применить, либо что-то мощное, ну все к этому идет. окей. Uh -huh. okay. Господи, поехали дальше, дорогие басеньки. Так. Uh, Київ, вітає. Можете подивитися, чого Лавров перенесе на Мальту, і про що домовились з Угорщиною? Давайте на Мальті буде зустріч. Там буде наш міністр закордонних справ і, і, і Лавров що там буде вирішуватися, чи там важливо, чи ні. Але і, і подивимося вже потім про ярмака, який був в, в США? Лавров, на У мене був такий розклад на Лаврова на Мальту. і що він там? Буде щось просити, це вже зрозуміло, що це вони просять що вже там будь-оклянчувати. Ну, видите, какие-то обман, там, что-то какие-то мутки там, вот такое вот. Ну, поэтому. Он вообще не выездной. Он вообще не должен быть на Мальте. Это же он первый раз попадет за время вот, санкций. Не, не сейчас в и Штатах, нет? Ну, Соединенные Штаты как он летел? Он летел да. обходными путями, потому что ему даже не дали заправляться в Европе. В а він на Мальту прилетит через, наверное, через Африку, я думаю. Він же там в Тунис, Марокко, вместе від Туниса вверх, піднялися на Марокко себе. Понимаете, они в этой, вот больше тут показывают, что они как всегда будут использовать, вот смотрите, да, нас же принимают, нас же там это, нас же пятое десятое. Мы же, мы же въездни, тобто, да. нас уже никто не трогает. Да. Ну тут по иллюзии, видите, по иллюзии, ну как-то дурачком будет себя выставлять. Отак, отрогі Лебесенки. рухаємося далі по ваших е, питаннях. Е, раді нас бачити. Дякую всім. Е, е, багато питань було про Дамби і про Дніпрогес. Дніпрогес. Дніпрогрес. Ну, потому что вода все равно, вот Дима, все время показывает воду. Да, это же, и просто мы уже, наведем, я уже думаю, господи, может, это про... уже про это Балтийское море, эта вода, что там что-то взорвается. Нет, не то, на... что она есть, смотрите, Европа отдельно в же воду показывает, да. да понимаете? Mm -hmm. Если мы смотрим опасность Украине от воды, то да. в Европе э, тоже идет опасность от воды. Ну, то, mm -hmm. там понятно уже, что они там что-то смутят. Не прогресс. Не, прогрессирует, не прогрессирует. Ну да, то, что ей опасность идет, да, ну то есть уже какой раз я говорю, прилог вполне. Быстренько. Сильный прилет, может нужен. Ну, я не вижу большой води, ну, не вижу я, слава Богу. Сильний прильот, може. Бути. Mm -hmm. Но води я не вижу. Так і буде знать, якщо буде спокійно, все добре, дай Бог. Е, Каріна піддячна, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, Ярмак е, їздив вам в США, собі місце для відходу готує, він розуміє, що його можуть вправити у відставку. Давайте, в чого Ярмак поїхав в США? Я уже делала такой расклад. Догова... Смотрите, правительство Байдена mm -hmm. тоже выдвигало условия, то, что должны уйти там тройка, допустим, двойка, тройка, в том числе и он, yeah. свинены быть, уволены. Договорились. Договорились с, Байден, ну, с правительством Байдена. Теперь то же самое ставит э, правительство, ну, Трамп ставит. Трамп, да. А Трамп ставит, ну, там через кого-то, понятно, через свои. Категорически э, ставит перед фактом ухода, звельнения. меня. Э, договаривает, тоже договорится. Угу. Давайте так, в результате домовляться вони, что Ярма... чи, чи например, не и идти. Mm -hmm становится и чтобы остаться на свои возможности. Ну, тут... Какой-то промежуток времени еще он еще может протянуть. Ну, Прямо чтобы, знаете, договорились, нет, на какой-то промежуток, да. Но, опять же, какой-то, ну, опять резкий нажим извне, резкий нажим, будет. Давайте так, какие планы у, у, у Трампа и у администрации на Ермака? Взагалі в нее какие-то планы на него взагалі. Вот. Ну опять если ухода. Уйти. Mm -hmm. Да. Уводится. Из администрации. Да? Mm -hmm. Ну, тут такой разговор. Не в пользу, я бы сказала. Здесь может всплыть очень большая информация такая, как выбухов... выбухивка, понимаете? Про кого которая невыгодная не не Америке, не Украине. Ну, ну, да, как бы, ну это я так понимаю вот этому, что мы смотрели. Ну, про Байдена, да? да Давайте да, так. Да, да. Э... Да. Ярмак, где я в интернетах Байдена? Не, видите, те же карты. Тоже Правительство Байдена тоже давило, чтобы он ушел. Uh -huh. Ну что, я сказала, откупились, договорились. Uh -huh. Ну, договорился. С кем придем? Mm -hmm. В интересах своих. Ну, скажем так, он в интересах своих песни Вот такая, друзья. Вот такая вот информация. Рухаемся далее, Одесса.